Привет всем! Сегодня, значит, у нас видео будет не очень такое, как говорится, грубое. Вот хотелось бы. Представляем вам Volvo. Значит, у нас V70. По факту беда. То она заводилась, то она не заводилась, то она достала конкретно, но по факту, в конце концов, мы ее завели. Значит, что мы сделали? Мы сначала увидели, что не работает иммобилайзер. Иммобилайзер проблем. Значит, там на панельке все это пишется. Пойдем посмотрим. Короче, здесь-то по факту, что посмотреть. Скажите вопрос, для чего вы сиденье выбрали-то, а? Ну вот. Значит, так. Включаем зажигание, и у нас появляется вот тут иммобилайзер. Ну, значит, проблема с иммобилайзером, с ключом и так далее. Там есть у нас в ключе капсула. Где-то у нас ключ. Вот ключ. Значит, капсула. Вот тут в ключе стоит. Ну, капсула в порядке. Все окей. Также само центральный электронный модуль. Тоже в порядке. Ну, мы все же его перешили, поменяли. Где-то он есть в темноте засунутый. Темнота уже, да. Вот и блок. Вот этот называется CEM. Central Electronic Module. Короче, мы его склонировали. Достали другой, бэушный, поставили. Что вы думаете? Результатов все то же самое. Идешь назад, снимаешь клемму. Вот минусовую. Мы уже, наверное, раз под 500 сняли. Но этого всего нам не помогло. Тут разодрали, все сняли, проводку разорвали. По-любому один раз заводится, второй не заводится. Вот тут разодрали все. Красивенько сняли. Ага. Ну и где же проблема-то, а? А вот проблема. Проблема-то у нас интересная. Кстати, на диагностику тоже не выходили моторные мозги. Вот эти мозги-то, для чего их тут сунули? Ну, сунули для того, чтобы контролировали они же форсуночки нам, педаля газа и так далее. Ну вот по ходу действия тут есть трещина где-то внутри. И вот канлайн. Вот этот каншина, канлиния, она выходит по факту на встречную вот сюда, к CEM-модулю. CEM-модуль находится вот там. Central Electronic Module. Провода все в порядке. Тут все тоже разодрали, разорвали. Что, может, гофра там порвана или что. Нет, оказывается. Вот мозги, опять же. В них проблема, потому что когда плату по факту вот так перегибаешь одну или в другую сторону, все пошло и заводилось уже по несколько раз. Но пробуем завести. Сейчас у нас ассистента заведет. И посмотрим, как у нас заработает махина. Тест. О, завелось. Глушим. Еще раз. И по факту. Да. Глуши. Тут уже ничего не покажешь. Не сняли мы изначально, как это все было. Но это было так. Один раз завелся. Или, в принципе, один раз. Клемму снимаешь, вставляешь. Другой раз помогло, другой раз нет. То есть на кан коммуникации блок не выходил. То есть проблема получается здесь каншина. Каншина порванная. Но блок был уже, то есть открытый. Когда-нибудь его или прошивали, или чиповали. Так как вот здесь стоит болт-пины. Иглы здесь надо вставлять вот в этом месте, чтобы его прошить. Этот блок EDC16C31. Его надо разорвать. Его, кстати, можно прошить через К-линию. И блок разбирать не надо. То есть здесь уже блок по факту был разобранный. И, скорее всего, при разборке он и трескается. Так как, если посмотрим здесь, вот у нас в панельке видно, здесь он крепко приклеенный. И чтобы ее раскрыть, надо ее с двух сторон раскрывать. То есть, и это если не до конца нагреть этот клей, клеенный слой, ее разодрать нельзя.
Или просто сломать можно. Можно здесь выпилить дырочку. Это тоже вариант. Но вот эта силиконная часть отходит окей. Но вот это самое тяжелое. Это, скорее всего, было делано. Ну и там микротрещины пошли. И для того мы тут отмучились конкретно. Все же проблему выяснили. Значит, меняем блок управления двигателем. Сейчас остается его склонировать, скопировать EEPROM, также флеш и пересадить в новый блок. Скажем так, thanks for watching. Спасибо за просмотр. До свидания. Ставь лайки, подпишись на канал.